5 марта 2022 года 10.17-10.20. Ребята, наш избилий самолет, значит, э, пилот катапультировался э, по одним словом между нами и Житомиром. где-то в этих территориях. Будьте внимательны, если где-то что-то как-то увидите, обязательно самостоятельно ничего не предпринимать, как увидите, сразу сообщите, сразу же. Особенно надо внимательно пункты вот там в те края. Я не знаю точно он где упал, но он упал где-то в радиусе одним словом Житомире, на сторону Бердичева, вот в этих, в этих краях, вот самих. Будьте внимательными, если он катапультировался, он спокойно может просто-напросто переодеваться и выйти к людям. Так что будьте более, более внимательны, ребята. 8 марта 2022 года, 12.13, 17.11.20. точно. У нас Все мода то все мы Ребята, доброго дня всем, хотя она не совсем добрая. Значит, скажите во всех наших блокпостах, во всех, во всех блокпостах, чтобы эти почки поубирали. Почки поубирали, чтобы никто костер не зажег. Абсолютно никто. Ночью было нападение на старая котельная. На блокпост ракету пустили, именно он попал на бочку, и 4 или 5 человек погибли, и 6 раненых, уточняется, да, не уточняется. Так что всем, всем, всем предупредить, чтобы эти бочки поубирали. Обязательный порядке. бочки поубирать вокруг, все бочки поубирать. Это наш Андрюшевские район, это между Житомиром и Андрюшевки. Когда едешь в Житомир, туда как на Андрешевку ехать между Житомиром и Андрюшевки. 23 болезня 2022 года, 20-29, 20-30. Хочу спросить по поводу происшествия, то, что произошло у нас в райках. Хочу спросить, вот вы То, почему? Вот для этого самого для 2022 урока, 18 .05. Ребята, долго писать, а что я не пишу, значит, смотрите, идет ночь, впереди у нас ночь. Во-первых, во-первых, обязательно наших все, всех, всех, тех, которые охраняют нас, говорите, чтобы были очень внимательными и поводу. 7 февраля 2022 года, 8 часов по полуночи. Ребята, значит, смотрите слушайте внимательно. Белом вся наша охрана, вся, вся, кто есть, кто охраняет. Белом возьмите и на руках желтый, только желтый, красный, запрещается, синий не требует, только желтого цвета, Любой, что попадет, сами сделайте. Смотрите, не скотч лучше. И будьте осторожными. Почему? Потому что наша э, самооборона поселок есть, не самооборона, я извиняюсь, а наши патрульные законы, военные поселок есть, и кажется, что в одном селе, в другом области перестрелка была между э, военными и между самооборонами такого не случилось, Боже Барани, одевайте, если есть на руках, одевайте желтые э, повязки. Желтые, желтые. Десять ходов по Кто слышал меня, пожалуйста, дайте знать.

С левой стороны э, дымать на правую перемотать. 27 лютого 2022 года, 23:11. Будьте более осторожны, будьте более осторожны, все. 28.02.2022 восемь на первое две может быть и оттём, а не вертолет. не слышите и呢? видите. Значит наши. Значит наши. сейчас Это... будет видно. Сейчас я информацию скину. Не пишите. Зараз я скину все. Смотрите, кругом смотрите, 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 я сейчас узнаю. Двадцать восьмое октября две тысячи двадцать Смотрите, куда и будьте внимательными. Постоянно воздух, воздух. Смотрите постоянно. Пацаны, значит, дроны летали и будут летать за собой какой-то вред не приносит. Это чисто для того, чтобы паника сеять среди людей. Заметили, все, мать их да. так, хай себя летать, блядь, хуй на них, хай себя летают. Но, замер, главное, чтобы тебя пушки не летали, дрон хай себя летает. Все равно это, это дрон, это не то, что беспилотник, который будет бить. Это дрон, а надо дрон, который для паники, чтобы

19, 19, 19, 19, 19, 19. Будьте осторожными. Смотрите дальше, что будет, ребята. Смотрите, что, что там будет в кассе пило.